Всем привет! И вы на канале Дмитрий Грязнов и Павел Кушнарев Истории. Сегодня я расскажу историю. Сперва я пришел домой с гуляний через 5 минут. У меня что-то ёкнуло. Пошел гулять, собирался. Все не так уж и просто было. Потом такой сидел, и у меня что-то ёкнуло, видать. Что-то ёкнуло, какие-то шуршания были. Я перепугался, дорогие подписчики. Это очень странно. У меня какие-то шуршания были. Короче, сперва пришел домой, посидел около 3 минут. И знаете что? Я захожу в ванную, в туалет сходить, и какие-то шуршания странные. Просто у меня ёкнуло что-то. Я решил, ёкнуло вот в этом сердце, ёкнуло. Я испугался, пошел проверить. И, короче, знаете что? В итоге случилось все, обернулось все тем так, что случились какие-то шуршания. Какие-то шуршания, просто были с не того, ни с сего какие-то шуршания. Мне показалось на звук, как будто матерчатой пленкой шуршат. Потом эти шуршания прекратились. Потом они начинаются снова, эти шуршания. Я такой стою 3 минуты за стенкой, ничего не происходит. Не происходит, только ухо собираюсь отслонить и какие-то стуки, как будто я... Хотите, вам покажу какие? Сейчас. Какие-то стуки были, очень странные. Первый стук был вот такой, очень тихий этот стук был. Потом два вот таких, но уже троичных стука. Мне даже жутко после этого было, представляете? Какие-то стуки начались, я просто напуган очень сильно был. Они они продолжились до какой-то степени, пока я камеру не включила, и эти стуки не прекратились. Я в ванной как раз таки был. Стуки шли, и знаете что? Я включил камеру, буквально камера вот включилась, и они прекратились. Я хотел через видеорекордер все это отснять, потому что у меня на камере звука нету. Звука. Поэтому я вам через видеорекордер снимаю. И знаете что? Эти звуки, зараза, прекратились. Стуки эти. Шебуршания пленкой прекратились. Я включил камеру, и стуки прекратились. Как назло. Я слышал, я как раз таки, пока там никого не было, стоял, наблюдал. И, мать его, знаете что? В соседней квартире никого не было. Никого не было в соседней квартире. Я слышу отчетливо тишина. Тишина, и все. И все, потом выхожу понять, оттуда ли это шебуршание пленкой были. А прислушиваюсь к двери, там тишина гробовая стоит. Гробовая, только звуки собаки, как она ходит. Или кого там, я не понял точно. Звуки, как будто кто-то передвигается по дому. По дому, потом стуки прекратились, кто-то сел на диван, и все. И все. Мне послышалось, как будто вздохнули просто, и все. Вздох такой был тяжелый. В какой-то соседней квартире были просто, знаете, как вздохнули, и все на этом. Я такой подумал, ну ладно, а откуда тогда эти стуки взялись? Потом я пошел домой, у меня это переживание пропало, но у меня сейчас сердце не очень конкретно бьется, потому что я боюсь. Мне даже страшно находиться в этом доме. Какие-то стуки очень-очень тихие были, доносились. Очень тихие стуки. Сперва как будто, как я вам показывал, об стол как будто постучали, потом как будто об камин постучали, такие стуки были. Были как будто об керамический стол постучали, и об это деревянное как будто что-то постучали. И все, и на этом все прекратилось. Вот такая вот история была. Если что, подписчики, я вам эту историю снимаю в режиме лайв. Я сейчас нахожусь дома. Короче, капец, мне страшно. Короче, это просто полная П. Я так испугался в этот момент. Еще знаете, что было? Еще кот в этот момент
стал такой мяу, мяу, такой кот. В этот момент мяу, мяу, туда такой мяукнул таким голосом, и все. А дальше я не понял, что это случилось. Он стоял в эту штуку, так всматривался вот так такой, такими глазами, типа, не понимал, типа, что происходит. Стоял в эту штуку, всматривался, проходит какое-то время, кот оттуда уходит и все, ложится, потом снова поднимается, смотрит на эту штуку, прям на стенку. Сейчас покажу. Кот сидит такой, смотрит на вот эту вот стенку, которая там. Сидит на вон ту стенку, на вот эту смотрит и не понимает. Кот, типа, что происходит? Происходит как будто вот так. Кот, мне показалось, подумал. А потом уходит такой. Уходит спокойно все. Проходит, я такой думал, ну может ерунда. Сейчас, подписчики, я сейчас погулять собираюсь, я просто вернулся домой, потому что испугался. У меня ёкнуло что-то в душе. Видать, что-то внутри меня ёкнуло. И это чувство сказала домой идти. Ладно, подписчики, всем удачи и пока. Если что, я историю снимаю в режиме лайв. Всем удачи и пока.